эффективному улучшению, к эффективному выздоровлению. Мы постараемся разобрать основные виды кашля, основные причины кашля, почему возникает кашель, что такое слизь или мокрота в дыхательных путях и как она появляется, и какие средства можно использовать эффективно, а какие средства можно использовать, но эффективности никогда не будет. Давайте начнем. Если говорить о нормальной физиологии вместе с анатомией дыхательных путей, то мы должны помнить, что у нас постоянно происходит так называемый отток слизи в дыхательных путях. То есть слизь у нас непрерывно появляется. Она появляется от нижних дыхательных путей и стремится как бы к верхним дыхательным путям. В самых отдаленных и дальних так называемых бронхиолах определенные эпителиальные клетки, они имеют определенную свою форму и продуцируют так называемый вот такой белок, он называется муцином. Поэтому там нет так называемого активного клиренса или активного пассажа продвижения мокроты. Но, тем не менее, она продвигается, и дальше уже происходит ее продвижение до мелких дыхательных путей, и уже появляется определенный слой этой слизи, он называется гель, можно так называть, и уже он продуцируется определенными секреторными клетками, они называются столбчатые клетки, столбчатые эпителии. Дальше появляются средние дыхательные пути, более уже покрупнее. Он выслан уже этот слой многослойным эпителием, и уже появляется так называемый транспорт слизи. То есть уже появляется та система, которая слизь транспортирует дальше из нижних отделов дыхательных путей. И здесь уже может накапливаться достаточно, ну, по меркам будем говорить, толстый слой этого слизи геля, вот он даже может быть до 50 микрон. И что очень важно понимать, что слизь она постоянно появляется, она постоянно поднимается на дальше, по трахее, и вот даже доходит до голосовых связок, к эмиссуре гортани, то есть гортани, по сути дела, попадает в глотку и сглатывается. И что, может быть, для кого-то это будет удивление, для кого-то это будет, может быть, какое-то открытие, что ежедневно выводится до 30 мл слизи из дыхательных путей. Вот на этом слайде это в таком схематичном образе представлено. То есть почему об этом нужно первоначально сказать? Потому что это лежит в понимании называемого транспорта этой слизи по дыхательным путям. И, соответственно, патологические процессы, которые появляются в верхних дыхательных путях, в средних, нижних дыхательных путях, паренхиме самого легкого, они могут по-разному отражаться как в клинической картине, как в жалобах пациента. И, соответственно, есть определенные группы препаратов, которые и влияют соответствующим образом на ту или иную патологическую составляющую этих процессов. Секрет бронхиальный, или вот эта слизь, которая появляется, она тоже несет за собой определенные функции и определенные свойства есть. Ну, функции какие прежде всего? Это защитные функции, это вот я говорил про транспорт, то есть транспорт это то, что выводит эту слизь. Обязательно есть такая функция, это увлажнение слизистой оболочки и смазывание дыхательных путей, ну, чтобы они были просто эластичные. И в этой слизи, на которой влияют некоторые лекарства, которые принимает человек или сам врач назначает, есть такая вот вязкость, есть эластичность, адгезивность, то есть возможность прилипания определенных частиц, вплоть до бактериальных частиц, и текучесть. То есть это тоже вот такие вот важные физиологические свойства этой слизи. Ну, что такое кашель? Вот так вот, если представить. Конечно, кашель – это сложный механизм, который основан на формировании определенных нейросигналов, раздражения рецепторов, как на периферии. То есть периферия может быть разная. Ну какая периферия? Например, заболевание верхних дыхательных путей, носа, гортани, даже уха может быть. Заболевание, например, средних дыхательных путей. И
Потом определенным образом появляется замкнутый контур, который, например, есть возбуждение в продолговатом мозге, и формируется вот такой вот рефлекс, будем говорить. Кашель, можно сказать, что это симптом, который знаком каждому. И по сути, по своей, это защитный рефлекс, он защищает. То есть что он позволяет? Он позволяет дыхательным путям отторгнуть, очиститься от накопившихся секретов, как мы говорим в слизи, от каких-то возможных частиц, от пыли. Он может избавить человека от каких-то микроорганизмов, даже инородных тел. Да? Помните, да, кто-то подавился, поперхнулся, у кого-то что-то попало, у кого-то через нос что-то попало, воздух человек вдохнул, какое-то раздражающее вещество, и у нас появляется кашель. И причин возникновения этого кашля тоже великое множество, очень великое множество. И если мы говорим о распространенных самых причинах, то какие у нас на слуху могут быть причины? Ну, это прежде всего инфекции. Большинство инфекций дыхательных путей, что верхних инфекций дыхательных путей, что нижних инфекций дыхательных путей, такие как респираторные заболевания, вы знаете, масса, бронхиты, инфекционные, пневмония, как инфекционное заболевание, в большинстве своих случаев сопровождаются кашлем. Очень большое значение и очень большой блок входит заболевания, в этот блок входят заболевания, аллергические заболевания, различные аллергические заболевания, которые тоже в свою очередь сопровождаются кашлем. От аллергического ринита до бронхиальной астмы человек кашляет, и он тоже имеет эту свою природу, дополнительную природу. Курение, как мы помним, курение не только сигарет, но и курение, например, вдыхание пара, с помощью которой вырабатывают электронные сигареты, да, нагревательные приборы, кальян и так далее, тоже могут обладать потенциальным воздействием на дыхательные пути, и возникает тоже кашель. Различные гастроэнтерологические заболевания, такие как гастроэзофагальная, например, рефлюксная болезнь, тоже, думаю, у всех на слуху. То есть это то заболевание, когда происходит определенный рефлюкс, то есть это обратный заброс содержимого, например, желудка, пищевода до верхних дыхательных путей. И мы тоже можем у этих пациентов наблюдать кашель, потому что происходит раздражение определенной области вследствие кислого содержимого желудочно-кишечного тракта. И возникает тоже кашель, задержаются определенные типы рецепторов. Различные внешние воздействия, которые может попасть человек случайно, не случайно. То есть это дым, какие-то химикаты, воздействие какого-то пара, воздействие какой-то аэрозоли тоже может привести к раздражению верхних дыхательных путей. Да тот же, например, смог, выраженный смог, дым или туман, который иногда бывает у некоторых лиц, тоже приводит к кашлю, особенно у лиц младшего возраста и у детей тоже это может быть. Ну и более реже это факторы такие вот психогенные, то есть это факторы исключения, когда мы исключили все заболевания, у человека есть определенное расстройство, будем говорить, связанные с нарушением нервной деятельности, и у него тоже может быть кашель. Есть группа неврологических заболеваний, которые сопровождаются нарушением, например, иннервации со стороны гортани, например, ослаблением глоточного рефлекса, и эти тоже люди поперхиваются при приеме жидкой, твердой пищи или какой-то иной субстанции, тоже у них может возникать кашель. Как мы понимаем, тоже причина кашля тоже совершенно другая. Итак, то есть, что нужно понимать, что кашель это вот такой физиологический рефлекс, который действительно направлен на восстановление, на освобождение дыхательных путей и восстановление проходимости дыхательных путей. Вот известный слайд. Есть такие статистические исследования в мире не только по обращениям к терапевту с определенными симптомами обращения по поводу боли, например, есть такие исследования, обращения по поводу, например, нарушения дыхания. А вот в частности есть такое исследование, вот видите, 250 тысяч пациентов обратилось, 83 тысячи визитов к врачу, и вот так вот исследователями, хоть это было и достаточно давно, уже выявлено, что кашель является одной из основных причин обращения за первичной медицинской помощью и обращения к врачу. Вот видите, вот боль в горле, например, стоит раз, два, три, на четвертом тоже месте, тоже очень важно. Головная боль, вот здесь вот
указано раз, два, три, четыре, пять, шесть, на 7 месте. Кашель, конечно, он разный, и его нужно отличать. Конечно, он отличается по длительности, по характеру, по своему содержанию, по характеру мокроты, по интенсивности, много классификаций. Но если говорить об основных их характеристиках, острый кашель считается, что это кашель, который возник в течение до 3 недель. Ну, например, в практике, ну пусть это будет до месяца, И обычно связан с какими-то острыми состояниями. То есть кашель может появиться у заведомо здорового человека, да, который заболел, например, респираторным заболеванием, или у него появилось осложнение какого-то респираторного заболевания, ну, бронхит, например, или это состояние обострения, когда у человека возникает кашель, связанный с его уже существующим хроническим заболеванием. Ну, давайте возьмем бронхиальную астму. Или, например, хронический бронхит. Тоже есть такой диагноз. То есть до 3 недель. И еще раз хочу повторить, это связано чаще всего с острыми респираторными инфекциями. Кашель хронический. Ну, кашель хронический определяется, что это кашель уже длится более 8 недель. То есть именно как симптом. Больше 8 недель. Здесь уже совершенно другой подход. Чаще всего в этот отрезок времени, в этот период времени пациенты обращаются за медицинской помощью. Ну, почему обращаются? Ну, потому что кашель не проходит. Что это какая-то причина кашля. Или, например, пациент много раз осмотрен терапевтом, назначена определенная терапия. Не проходит. Появляются какие-то другие характеристики кашля. И вот тогда уже, наверное, врач-пульмонолог решает эти задачи, обследует больного и разбирает, что происходит с пациентом. Что это за кашель, почему он возник в течение такого времени. Если говорить о характеристике кашля дальнейшей, то есть 2 основных типа есть кашля. Как мы помним, знаем, все, наверное, это понимают и знают. Это сухой кашель и влажный кашель, мокрый кашель, еще его раньше называли, или называют некоторые. Сухой кашель, что мы должны представлять? Это кашель, который не сопровождается отхождением мокроты. Вот есть такое понимание, есть такой влажный кашель. Человек вроде бы кашляет, у него есть какие-то влажные хрипы, даже он их сам слышит, но мокрота не отхаркивается. Так вот, для сухого кашля характерен именно сухой кашель. Он тоже может быть частый, редкий, разнообразный, но там не отходит никакая мокрота. Он, конечно, характерен для заболеваний, острых респираторных заболеваний. Для коклюша он характерен, тоже это надо помнить. То есть есть такие сезоны, как коклюш или паракоклюш. Человек кашляет, и кашляет, как мы помним, в течение нескольких месяцев, до 3 месяцев может человек кашлять. Часто он имеет определенные свои характеристики, он раздражающий, он иногда бывает, как говорят пациенты, до рвоты. Он непродуктивный, то есть ничего не отхаркивается. Да? Человек хочет что-то отделить, отхаркнуть, а не получается, потому что либо нет мокроты, либо ее очень мало, либо она настолько вязкая, и еще раз говорю, в небольшом количестве, что она отделиться из дыхательных путей не может. И очень часто может сопровождаться он такими жалобами, ощущениями, как раздражение в горле, першение в горле, болевые ощущения в горле. Почему? Потому что он именно характеризуется своей интенсивностью, частотой, напряженностью, будем говорить. И иногда даже будет человека, не дает ему нормально спать и является вот такой вот проблемой. Влажный кашель, он другой кашель, то есть он сопровождается именно, как мы говорим, отделением мокроты или появлением мокроты. Вот. Это кашель уже продуктивный, то есть возникает продукция мокроты, то есть ее появление мокроты, и дыхательные пути освобождаются от слизи, которая появляется. А слизь, как я уже говорил, физиологически она вообще всегда появляется, а при патологических состояниях она может увеличиваться как по объему, меняться может свойства этой слизи, например, вязкость, текучесть и так далее. И, соответственно, с этим мокрота может отхаркиваться с трудом или в очень небольшом количестве, а иногда она бывает действительно жидкой или, например, очень текучей и хорошо отделяется при каждом кашле. Этот кашель
такой, будем говорить в кавычках, благородный, но благородный в каком плане? То есть он сопровождается облегчением. Человек скашлянул мокроту, и у него появилось облегчение. Здесь о чем говорит этот кашель? О том, что действительно уже в бронхах скапливается определенный патологический секрет. Он может содержать различные клетки, он может быть даже быть при различных заболеваниях. И для какого заболевания он характерен? Ну, например, он характерен продуктивный кашель для хронической обструктивной болезни легких, для обострения хронического бронхита с выделением мокроты, например, вязкая, малое по количеству мокрота, трудноотделяемая, например, характерна для бронхиальной астмы. Ну и так далее. То есть различные характеристики различных заболеваний могут быть при кашле. Сама по себе мокрота, тоже можно обратить на нее внимание ваше. Сама по себе мокрота тоже бывает разная. Вот здесь представлены, будем говорить, такие оттенки, цветовые оттенки этой мокроты. Известная у нас таблица, тоже, которая есть в нашем использовании. Ну, мокрота белая, такая мукоидная, она может быть даже с пузырьками. Некоторые говорят, она в виде такого белого цвета или сероватого цвета. Вот это вот мукоидная мокрота, будем говорить про нее, что она слизистая. Более желтоватый цвет мокроты, как мы говорим, слизисто-гнойный, да, то есть уже у нас часть мокроты, как вы видите, может быть белого цвета, и часть, какая-то часть, ну пусть будет 2/3, пусть будет 1/3 или какая-то часть мокроты, или они хорозно распределены, а уже вкрапление желтого цвета. Ну и гнойная характеристика мокроты тоже очень разнообразная бывает. Кстати, не всегда желтая мокрота — это мокрота гнойная. Все-таки гнойная мокрота — это та мокрота, которая насыщенная, которая приобретает более такой томный, желтый, зеленый цвет, а то и даже, смотрите, грязно-зеленый цвет, вот, что характеризует вот эту зеленую или гнойную желтую мокроту. Когда она появляется? Она появляется, конечно же, при бактериальном воспалении. Она появляется тогда, когда идет активность лейкоцитов, и вот это воспаление, инфекционное воспаление, бактериальное, вернее, воспаление, оно преобладает. Тогда уже действительно мокрота может иметь вот такой оттенок и такую характеристику. Что нужно знать для себя, уважаемые пациенты, и какие, может быть, даже вопросы можно себе задать, когда вы понимаете, что вы кашляющий человек, или вы кашляете, или у вас появился кашель, или у вас кашель не проходит, или у вас кашель сопровождает несколько раз вас в год, и есть какой-то период, когда вы кашляете. 9 вопросов существует, это классические 9 вопросов. Это такой, ну, будем говорить, дифференциальный или вот, ну, разносторонней диагностики кашля. Ну, прежде всего, сроки кашля, как давно появился этот кашель. Характеристика кашля, сухой кашель, мокрый кашель. Мы с вами только что проговорили, то есть влажный кашель. Вот. Имеются ли среди родственников и близких какие-то контакты, о которых вы можете вспомнить или рассказать, вспомнить для себя, рассказать врачу. Контакт с больным с инфекционным, контакт с больным с туберкулезом. Если у кого-то или онкологические заболевания, страдаете ли вы, нет аллергии, если у ваших родственников бронхиальная астма. Что еще очень важно знать по мокроте, какое же ее все-таки количество выделяется. Например, есть заболевания, когда у человека может выделяться и 100, и 150 мл мокроты. А, например, как я говорил, при астме мокрота очень малая, она вязкая. Вот. Характер мокроты, опять же, какой, да, только что мы объяснили, да, по цвету какая она. Что очень важно, да, есть ли какие-то в мокроте примеси, на какие внимание надо обращать. Ну, прежде всего, примеси этого гнойного, желтого, зеленого содержимого и, конечно, кровь. То есть это тоже очень важно знать. Обращайте внимание обязательно на нос. Как дышит ваш нос. Заложен или используете вы капли сосудосуживающие. Если слизь в платок или в носоглотку, вы тоже это будете чувствовать. Мы это тоже немножечко коснемся дальше. Вот. И если у вас работа, которая связана с веществами, которые постоянно вам приходится вдыхать, или постоянно с ними контактируете, и сколько это времени происходит, тоже важно. Или вы в первый раз стали контактировать с этими веществами, и у вас появился кашель, или вы как-то случайно попали под облако пыли, аэрозоли, химического вещества, дыма. Это тоже очень важно, если появляется кашель, тоже врач это связывает, вы можете это объяснить, сказать это про это доктору, это тоже будет являться важным, будем говорить, диагностическим критерием, а почему же у вас возник кашель.
Ну, и есть препараты, мы все это тоже помним, я думаю, об этом говорят уже лет 25, что, например, ингибиторы ангиотензин, превращающего ферменты, вызывают кашель, особенно те ингибиторы АПФ, которые раньше назначались. Будем говорить старого образца, старые ингибиторы, да, действительно, например, каптоприл или препараты энолаприла, все на слуху, они могут вызывать кашель. Да и современные препараты это могут вызывать, но, конечно же, меньше, но тем не менее об этом нужно знать. Некоторые препараты, цитостатические препараты, бета-блокаторы у некоторых, да, при чувствительности выраженной дыхательных путей тоже могут сопровождаться или от них может появляться кашель. Тоже это нужно знать, учитывать, чтобы проговорить про себя, для того, чтобы, ну, рассказать, например, не вспомнить не только для себя, но и рассказать об этом еще и доктору, и врачу. Ну, кашель при инфекционных заболеваниях, наверное, самый распространенный симптом. Взять, если статистику, ну, наверное, все 99% различных респираторных острых состояний, инфекционных заболеваний дыхательных путей, они сопровождаются кашлем. То есть это такой вот основной симптом. И какие бы исследования ни проводились, кашель это вот такой вот главный симптом. Так, простудные заболевания или острые респираторные заболевания. Кашель, который сопровождается, да, определенными респираторными симптомами. Кашель при пневмонии. Большинство пневмоний, какой бы этиологии, то есть, вернее, причины, каким бы бактерии, вернее, если проще говорить, они не вызывались, они сопровождаются тоже кашлем. Тоже об этом нужно помнить и знать, но это уже кашель, который может сопровождаться дополнительными симптомами. Одышкой, болью в грудной клетке, температурой, которая не проходит в течение, например, 3 дней и больше. И, например, прием противовирусных препаратов не действует. А если брать ОРВИ, наоборот, прием антибактериальных препаратов может тоже не действовать в течение 3 дней. Человеку нужны противовирусные препараты. Вот такие вот моменты можно учитывать, когда возникает кашель инфекционных заболеваний. Бронхит. Бронхит, конечно, в первые периоды респираторного заболевания или дальше, например, 3-4 дня трудно отличить от ОРВИ того же самого. Но, тем не менее, это кашель, который появляется уже с отделением четко в течение дня или в течение определенного времени, с мокротой, который тоже может менять свой оттенок и сопровождаться вот именно желтым характером этой мокроты, желтым цветом. Коклюш или паракоклюш еще есть, вернее не или коклюш, паракоклюш. Это заболевание тоже к нам приходит, да, по сути дела, каждый год, а бывают периоды, что это даже бывает достаточно часто. Вот, например, можно вспомнить осень 2024 года. Частота обращений по поводу посткоклюшного кашля была достаточно высокая. Это изнуряющий кашель. Причем это кашель, который сопровождается длительное время. 3 месяца человек может кашлять. Контакт с детьми, у которых был диагностирован коклюш. Или не диагностирован, но они тоже кашляли и тоже длительно кашляют. Это может действительно быть вот это заболевание. И здесь другие немножечко подходы к его лечению. Но нужно не забывать, что если после контакта с детьми у вас возник кашель, то это может быть действительно и коклюш. Ну, если исключены, конечно же, другие причины заболевания, не обязательно, но может и такое быть. Неинфекционные заболевания. Есть достаточно большая группа неинфекционных болезней, то есть тех болезней, которые не сопровождаются причинами вирусными, бактериальными причинами и являются неинфекционными. Что относится к этому? Я думаю, все мы понимаем, что это такое. Это прежде всего кашель, связанный при респираторной аллергии или аллергии, которая может возникать при аллергических заболеваниях дыхательных путей. О чем мы говорим? Мы говорим об аллергическом рините, мы говорим об аллергической бронхиальной астме, мы говорим о других каких-то аллергических проявлениях, которые могут сопровождать кашель. То есть это уже реакция определенная на определенные аллергены или гаптены, или, соответственно, реакция на определенные раздражители. И человек понимает, ну, например, у него есть сезонный кашель, у него есть, например, пыльцевая аллергия, наступает весна, поллинация, возникает кашель, возникает
например, ринит, появляется слизистые выделения из носа, которые, например, появляются в платке или появляются в носоглотке, раздражается задняя стенка глотки, так называемый постназальный отек. Вот еще о чем хотел я сказать, частая причина кашля, и возникает кашель. Не обязательно это аллергический ринит, может быть и не аллергический ринит, но при аллергическом рините это частое явление. Сама по себе бронхиальная астма, бронхиальный спазм, то есть бронхоспазм, который происходит, тоже может сопровождаться приступообразным кашлем с незначительным количеством, небольшим количеством вязкой мокроты. И об этом уже человек знает. То есть он уже с этим кашлем встречался ранее. У него была диагностирована аллергия, например. Это могут быть детские годы, это может быть там подростковый возраст, когда у него было проведено было тестирование и выявлена сенсибилизация, ну, то есть чувствительность к определенным аллергенам. Бронхиальная астма может сопровождаться не только кашлем, больные с бронхиальной астмой это знают, но еще и кашель, приступ удушья, кашель или просто кашель, приступообразный сухой. Хроническая обструктивная болезнь легких, тоже распространенное заболевание, которое в основном связано с курением сигарет, то есть определенный стаж курения и формирование хронического кашля с отделением мокроты. То есть этот кашель может сопровождаться не только мокротой, не только отделением мокроты, а еще изменением состава мокроты, появлением слизисто-гнойной или даже гнойной мокроты при инфекционных осложнениях, обострениях. Но еще и сопровождается, как мы все помним, отдышкой, то есть толерантность, то есть вот, физическую нагрузку, которую выполняет человек, возможность выполнить эту физическую нагрузку, она у него снижается. Снижается, потому что у него существует нарушение проходимости, устойчивое нарушение проходимости дыхательных путей. Гастроэнтерологические заболевания. Ну, чаще всего мы говорим о так называемом гастроэзофагальной рефлюксной болезни, которая тоже может сопровождаться кашлем. Он может быть как влажный, так и сухой кашель. Что для него характерно? Конечно, разнообразие характерно, но он, например, может сопровождаться после еды, после обильной еды, когда человек сразу же перешел в положение лежа, на ночь поел, ночные часы, просыпается от приступообразного кашля, он чувствует, что у него есть кислое содержимое в гортаноглотке, то есть он чувствует, по сути дела, по своей рефлюкс. То есть это раздражение определенное, да, кислым содержимым или содержимым просто пищевода, верхних дыхательных путей, гортаноглотки, по сути дела, и возникновение вот такой вот кашля, рецепции такой, вот раздражительного кашля. Что нужно помнить и знать про кашель и с каким кашлем, на какой кашель нужно заострить внимание и с каким кашлем, например, обратиться к врачу, не тянуть и не заниматься, будем говорить, самолечением. Ну, прежде всего, это длительный кашель, 4 недели. Ну, пусть будет это чуть больше, там, на несколько недель. Но вы понимаете, что кашель у вас не проходит. Он у вас возник впервые. Вы не знаете почему. У вас не было причины, у вас не было респираторного заболевания. Наоборот, у вас было респираторное заболевание. Вы вроде бы болеете не часто в год, но у вас есть кашель, длительный кашель, 4-6 недель. То есть он требует уже внимания. Для того, чтобы специалист посмотрел, оценил. А почему же все это возникает? Примеси в мокроте. Мы уже говорили об этом. Самое проблемное, это неприятно, это прожилки крови в мокроте. Независимо какое количество мокроты, или какая она, вот прожилки крови, что произошло? Или вы интенсивно прокашлялись и произошла, например, надрыв какого-то поверхностного, да, эпителия сосуда и произошло, например, небольшое кровоизлияние. Или это кашель действительно, который опасный. Но опасен не сам кашель, а опасна сама причина, почему это возникает. То есть есть некоторые заболевания, к сожалению, которые может сопровождаться кровохарканием. Ну, например, есть угрожающее жизни заболевание, тромбоэмболия легочная артерия, может сопровождаться кашлем. Есть, например, тяжелая пневмония, которая может сопровождаться кашлем. Есть различные злокачественные заболевания легких и бронхов, которые тоже могут сопровождаться кашлем. И есть, например, системные заболевания ревматологические, соединительные ткани, или проще сказать, ревматологические, которые могут сопровождаться определенным воспалением мелких сосудов,
И на фоне этого может возникать кашель с примесью крови, возникать кровь. Это тоже очень важно оценить. То есть, вот, очень такой вот значимый симптом. Ну, понятно, когда кашель сопровождается утомительной, длительной температурой, сопровождается прогрессирующим отсутствием эффекта от проводимой терапии, прогрессирующими симптомами, ну, это требует, конечно, внимания. Сам по себе изолированно кашель, да, вот он может быть и не опасен, если он, например, сухой или там 2 недели происходит, но если он уже сопровождается дополнительными симптомами, надо обращать на это внимание. Очень важно, когда кашель сопровождается и одышкой, то есть появлением частого дыхания при физической нагрузке или даже в покое, и болью в грудной клетке. Это может свидетельствовать о более серьезных заболеваниях, в частности, например, как я уже говорил, о пневмонии, например, о тромбоэмболии, например, как более редким заболеваниям и так далее. Ну, а на что еще требуется обратить внимание? Например, вы длительно кашляете, и у вас есть общие симптомы. Ну, какие общие симптомы? Вы слабеете, у вас анемия, у вас есть потеря массы тела, тоже нужно обратить внимание. Ночная потливость, связанная, например, сопровождающаяся кашлем, то есть необъяснимость вот этого. Обратите внимание, обратитесь к врачу. И еще раз говорю, что если у вас первый раз это возникло, например, есть наши пациенты, которые первый раз обращаются в весенний период времени, возникает полинация, а у них никогда не было чихания, зуда, заложенности носа, и они впервые после контакта у них это появилось. В чем это свидетельствует? В том, что у вас есть действительно чувствительность к определенному типу аллергенов, атопия, как мы ее называем, и нужно по этому поводу обратиться к аллергологу, можно иммунологу, можно и к пульмонологу, и определенные провести простые тесты, чтобы понять, что же с вами происходит. Лечить или не лечить кашель с точки зрения оставаться ли дома, сразу же ли бежать к врачу? Ну, конечно, я думаю, большинство из нас старается вспомогательными средствами или не теми средствами, которые мы приобрели в аптеке или пошли купили в аптеке, справиться с этим кашлем, понимая все-таки в большинстве случаев, что у кашля есть какая-то причина, мы ее понимаем. Человек, конечно, который не понимает причину кашля, наверное, не будет долго тянуть, он обратится к доктору, и если тем более симптомы будут нарастать. Что можно посоветовать в домашних условиях? Есть определенные простые советы. Ну, считается, что просто прием воды, жидкости при сухом кашле, будем говорить увлажнение и смачивание горла, помогает. Помогает кашле. Не всегда, не всем, но тем не менее есть такие советы, когда это смягчает горло, разжижает определенным количеством мокроты. То есть, чем у нас больше жидкости, чем у нас больше влаги, тем у нас лучше мокрота будет отделяться. Почему? Да, она просто становится жидкой и более текучей. Конечно, есть препараты определенные, но жидкость и вода обыкновенная тоже играет свою роль. Я имею в виду про домашние условия, если вы еще не обратились к фармакологу или к врачу, например. Увлажнение воздуха. Есть несколько мнений по увлажнению воздуха. Помогает увлажнение воздуха, не помогает. Есть данные, что действительно увлажнение воздуха и даже какая-то вот емкость воды, даже может быть это какой-то из старых методов, помогает. А что помогает? Да, увлажнение воздуха просто делает среду более влажной. И, соответственно, влажный воздух, от влажного воздуха происходит меньше раздражения, чем от резкого воздуха, горячего, там, сухого воздуха или теплого воздуха. И, соответственно, увлажнение верхних дыхательных путей помогает, что да меньше кашля. Комфортная температура. Понятно, что если очень холодно, некомфортно, замерзли, это неприятно, да, может быть даже рефлекторно покашливание и кашель. Ну и высокая температура, когда жара, понятно, духота, тоже некомфортно, поэтому считается, да, проветривание, определенное увлажнение, как я сказал, воздуха. Это простые советы, которые можно использовать, которые могут помочь в домашних условиях при кашле. Помните, я говорил про заложенность носа, про ринит, про заднюю стенку глотки, когда может слизь стекать в эту заднюю стенку глотки. Несколько приподнятый головной конец при вот таком состоянии может помочь
уменьшить затекание слизи. Не всегда, но тем не менее, слизь все равно затекает, но это происходит более мягче, и раздражение задней стенки глотки при приподнятом головном конце, оно происходит менее интенсивно. И это снижает частоту и интенсивность как ночного кашля, так и предутреннего кашля. Тоже об этом нужно учитывать. Особенно это можно учитывать еще и у пациентов с гастроэзофагальной рефлюксной болезнью. Ну и вообще не рекомендуется сразу ложиться после принятия пищи. И вообще пищу принимать рекомендуется за 3 часа до сна, то есть до горизонтального положения. Очень много в аптеке безрецептурных средств, различных леденцы, мятные таблетки, различные препараты, которые для горла, рассасывающие препараты. Здесь тоже отношение к ним различное. У некоторых лиц, которые болеют остро, и действительно у них формируется острый кашель, и основная причина это воспаление со стороны верхних дыхательных путей, эти средства могут помочь. Но, как правило, если кашель развивается интенсивно, имеет, например, вирусную причину или причину обострения хронического заболевания, то эти средства не помогают. И тратиться на них, и, так сказать, усложнять кашель нет смысла. Потому что эффективность их достаточно, может быть, при вот именно таких состояниях низкая. Ну и если вы действительно закашляли, мы понимаем, что кашель является раздражающим кашлем, у вас раздражающий появился кашель, и на что-то вы даже можете реагировать, то, конечно, нужно избегать сильный запах, одеколон, духи, табачный дым и так далее, для того, чтобы просто уменьшить, будем говорить, частоту этого кашля и появление кашля в виде раздражающего кашля. Какие самые ошибки могут быть, когда мы лечим кашель? Это прием отхаркивающих или мы их называем регулирующих кашель веществ или препаратов, муколитиков, то есть те, которые влияют на мокроту. Почему это является ошибкой? Если вы приняли этот препарат перед сном, у вас он может заработать, начинать действовать, и вы просто будете мучиться ночью или под утро от того, что у вас появилось отделение мокроты. А мокрота стала жиже, ваш транспорт или клиренс заработал, и вы начинаете кашлять. Ваш сон нарушился, вы проснулись не выспавшимся, усталым, и спросили, а зачем я принял этот на ночь препарат? Есть тоже основной вопрос, а подавлять ли или не подавлять кашель? Вот человек закашлял. Некоторые начинают бросаться в сторону, а не попить ли от этого кашля, например, кадеин, содержащий препарат. А я хочу избавиться от кашля. Кадеин, содержащий препарат. Да, это тоже бывает ошибкой. Почему? Потому что вот мы попытались, я вернее попытался сказать, что кашель это защитный механизм. Не надо его стараться подавлять. Особенно подавлять в первые несколько дней. И особенно нет смысла подавлять влажный кашель. Ему наоборот надо помочь. Помочь в том плане, чтобы он стал более мягким, более продуктивным, более редким. Для того, чтобы эта слизь, например, если это кашель какой-то продуктивный, то есть с мокротой, меньше скапливалась, и вы ее просто, будем говорить, легко отхаркнули, отделили. И время вашего кашля, количество дней вашего кашля должно значительно уменьшиться. Но бывают и другие ситуации, когда кашель настолько сухой, настолько приступообразный, который не дает работать, сидеть, лежать, спать и так далее. Тогда действительно могут на короткий промежуток времени применяться противокашлевые препараты. Здесь уже должен решить врач, нужны ли эти противокашлевые препараты, не сделают ли они хуже. И это тоже нужно учитывать. К самолечению относится длительность. То есть, если вы действительно длительно кашляете, и вы попробовали несколько способов, методов, или вам назначили, у вас нет эффекта, дальнейшее самолечение может вас привести к заблуждению определенному, и вы
можете пойти по неправильному пути и действительно неправильно лечить этот кашель и не разобраться, что это за кашель. Поэтому вот опасность самолечения кроется именно в этом. Старые методы, такие как, наверное, могут все вспомнить, дышали, наверное, в детстве над картошкой. Использовали такие препараты, как алоэ, различные, может быть, даже где-то агрессивные компоненты. Это ошибка. Эти препараты использовать нельзя, сейчас не нужно. И вот эти паровые ингаляции, особенно теплые, горячие ингаляции, конечно, не нужны. Во-первых, они обладают прежде всего раздражающим действием на верхние дыхательные пути. И наоборот, раздраженную слизистую, воспаленную слизистую, они наоборот будут еще больше раздражать, еще больше вызывать кашель. И вы можете после этой процедуры получить совершенно обратный эффект. Ну, будем говорить, даже как здесь вот отражено, они может даже в какой-то ситуации обжечь слизистую. Или, например, вызвать неблагоприятную реакцию, например, непереносимость какого-то вещества. Народные средства и какая вот их роль, тоже можно посмотреть частые рекомендации по кашлю. Они действительно сейчас до сих пор еще есть. До сих пор есть. То есть указываются разные средства. Что про них можно сказать? Еще раз говорю, это вспомогательные средства. Еще раз говорю, здоровый человек молодого, среднего возраста, который заболел респираторным заболеванием и стал кашлять, действительно, теплое молоко, сливочное масло, мед и какие-то препараты с малиной действительно могут его поставить на ноги, как мы говорим, в течение суток, а то и там, может быть, там быстрее, и, там, в течение 3 дней. Но очень осторожно надо относиться к различным, как я уже говорил, ингаляциям различных лекарственных трав, препаратов, эфирные масла. Это все тоже может привести к определенным реакциям, в том числе аллергическим реакциям. Поэтому нужно к этому относиться крайне осторожно. И если это кто-то и будет использовать, а многие, думаю, используют, еще раз говорю, это люди без хронических состояний заболеваний, без предшествующего анамнеза аллергии, здоровые люди, которые заболели, например, респираторной или вирусной инфекцией или другим состоянием острым верхних дыхательных путей. И действительно, например, эти средства им помогут. Но еще раз говорю, людям старше среднего возраста, с хроническими заболеваниями, принимающие определенные препараты, страдающие уже, например, несколько раз кашлем в течение года, к этим препаратам нужно относиться крайне осторожно, аккуратно, и об этом нужно помнить и обязательно знать. Ну, раньше использовали, вы помните, горчичники, баночки для ног с горчицей. Может быть, кто-то это до сих пор использует, но время идет, и хочется тоже об этом сказать, что эффективность этого всего не доказана. И я думаю, что с учетом современных препаратов, современных средств, а я думаю, у многих у дома есть и небулайзеры, практически они есть вообще в каждой семье сейчас, конечно, такая вот терапия такими народными средствами, она будет, например, достаточно излишняя и где-то даже опасна. Поэтому я не призываю ее использовать, просто о ней проговоримся и будем считать, что это будет лишнее для лечения кашля. В итоге, кашель хоть и является таким неприятным индикатором состояния здоровья, может возникать у любого человека в любом возрасте. Действительно, не нужно его игнорировать. И нужно всегда понимать, что кашель это все-таки следствие. Мы ищем причину. Мы учитываем, что это симптом, но мы всегда должны знать, что это за причина, какая причина этого кашля. И если мы не устраним эту причину, человек будет кашлять. Как я уже говорил, кашель нужно не подавлять, нужно его поддерживать, понимая, что это за кашель. Не препятствовать, например, если это влажный кашель. Наоборот, нужно помочь кашлю, например, влажному, разжижить мокроту, и чтобы она выделялась из дыхательных путей. Если вы кашляете длительный период времени, вернее, не оттягивайте визит к врачу, обязательно к нему обратитесь, потому что некоторый кашель может быть тревожным, хотя, думаю, большинство терапевтов и пульмонологов с ним всегда справятся, но тем не менее
совет специалиста-пульмонолога всегда вам поможет найти правильное направление и улучшить ваше состояние, да и избавиться от кашля. Ну и такие факторы риска, как курение вейпов, курение сигарет, табака, кальян, тоже может являться причиной, природой вот этого хронического кашля. И вот то современное использование электронных средств доставки табака тоже является, может быть, проблемой. Поэтому тоже это нужно обязательно учитывать. И в конце, хоть и кашель острый и может быть самооккупирующийся, иногда же не требует лечения, хоть бывает разный по продолжительности, хоть является неприятным симптомом, надо учитывать, что он может провоцироваться различными состояниями и являться действительно очень частой причиной амбулаторного обращения к врачу. Поэтому не затягивайте. Если у вас есть сомнения, обращайтесь к терапевту, к врачу-пульмонологу, специалисту, который вам в этом поможет. Спасибо за внимание. Ваши вопросы, пожалуйста. Извините, я задам вопрос. Может, он не касается кашля напрямую? Значит, как только я утром просыпаюсь, пошла на кухню, включаю газ, у меня просто рекой льют сопли из носа. Не остановишь ничем, я не успеваю бумажные полотенца вот, отрывать и это, все, сморкаться. Вы включаете газ, то ведь вы зажигаете газ, да? Зажигаю, конечно, и вытяжку сразу включаю. Это от вытяжки или от газа, вот, может быть? Ну, наверное, от газа. Тут перво, да, можно сказать, что наверняка вы, если вы чувствуете этот запах, да, газа или сгорания какого-то определенного, значит, у вас происходит контакт вашей слизистой, значит, у вас происходит контакт вашей слизистой носа с этими, например, раздражающими для вас продуктами. И, соответственно, у вас появляется картина, мы будем говорить, это насморка или там ринита. Это аллергический насморк можно назвать, да? Нет? Смотрите, ринита. То есть ваш ринит – это вот та контактная реакция, которая происходит. То есть он быстро возникает, и, возможно, вы когда уходите из этого места, у вас он быстро проходит. Да. Вот. Потом в течение целого дня, если я весь день на улице, у меня не бывает насморка. Бывает. Вот. То есть для того, чтобы определиться, что происходит с вашей слизистой, нужен осмотр этой слизистой. Кто смотрит у нас? Она утолщена, да, и всегда кто у нас смотрит нос? У нас смотрит нос врач-отоларинголог, который сразу же поймет, какая она слизистая, бледная, отечная, неперемированная, красная или атрофичная. Ну, то есть я имею в виду, она сглажена и так далее. Тогда не обязательно это аллергический ринит, это может быть другой формы. Еще совсем не переношу я перец. Черно-молотый перец, ну и красный тоже. Не перенос, сразу у меня льет. Все заливает. Многие люди не переносят. Вы представляете, да, перец, все его представляют. Какой-то раздражитель для рецепторов, которые находятся в полости носа. Значит, выходит просто не пользоваться, а хочется иногда приправить перчиком. Вы можете по мере своей потребности пользоваться, но если вы понимаете, что у вас это вызывает выраженный дискомфорт, да, дискомфорт, наверное, вы должны подумать, что, может быть, это не при мне. Пожалуйста. А с газом не бывало, вы не слышали таких случаев, что на газ ну, просто вот льет не останавливается? Я говорил про вот эти факторы, которые относятся: дым, газ, пар, аэрозоль какой-то, который может обладать, еще раз говорю, раздражающим действием на слизистую верхних дыхательных путей, слизистую носа в том числе. От этого какое-то есть лечение или нету? От этого лечения может быть, есть, и возможно есть, но если ваши симптомы потом сопровождаются постоянным, длительным, повторяющимся дискомфортом со стороны слизистых носа и дыхательных путей. То есть это все рассматривается индивидуально. Если это портит качество вашей жизни, и вы действительно ощущать будете потом длительность этих симптомов и очень, например, ее распространенность этих симптомов, тогда врач может вам порекомендовать определенные препараты, например, отоларинголог. Ну, я астматик, много лет уже, у меня бронхиальная астма. Но это вот могло быть причиной возникновения бронхиальной астмы. Вот этот газ, перец.
аллергия, вот это могло быть началом астмы? Причиной нет. Это так называемые триггеры или раздражители, которые вы испытываете при контакте раздражения с этими триггерами, раздражителями, и у вас возникают вот эти симптомы. Самой непосредственной причиной вашего заболевания это быть не может. А обострение астмы из-за этого тоже как бы быть не может. Если вы никогда не испытывали на эти факторы обострения, то маловероятно. Ну, я особо сильно не замечала, конечно. Ладно, Спасибо. Есть еще один вопрос. Какие наиболее эффективные препараты для разжижения мокроты и эвакуации? Встает Елена. Ну, уважаемая Елена, эффективные препараты – это современные препараты, которые влияют на несколько свойств мокроты. То есть они влияют на ее вязкость, на текучесть, и ее обладают некоторые препараты даже увеличением ее количества. Это современные препараты, которые относятся к группе, например, N-ацетилцистеин. Есть такие препараты. Может быть, вы слышали о них. Мы не вправе говорить какие-то определенные фармакологические названия, потому что здесь у нас совершенно другая задача. Но еще раз говорю, самые эффективные препараты – это те препараты, вот, которые обладают на несколько свойств этой мокроты. Спасибо всем, кто был с нами. Благодарим Алексея Викторовича. Он, как всегда, очень подробно рассказал о многих механизмах развития кашля и о проявлении респираторных симптомов у наших пациентов пульмонологических и не только у наших. Поэтому вот более подробное освещение с позиции гастроэнтеролога, кардиолога, лор-врача, да, о проявлениях, которые вроде бы присущи заболеваниям органов дыхания, это кашель, отхождение мокроты, одышка. Значит, расскажут наши коллеги, которые имеют большой опыт работы с пациентами, в том числе в нашей клинике, и в основном в нашей клинике, такие гастроэнтеролог Наталья Сергеевна Игнатова. Следующее занятие будет все-таки кашель, а вам гастроэнтерологу, и это не ошибка. Да? Будет у нас доктор, кандидат медицинских наук, кардиолог Гуляева Наталья Викторовна рассказывать о том, что, в общем-то, есть проявления и кашля, одышки, связанные с сердечной патологией. Есть вопросы, появляющиеся у пациентов, вот, и проявления на прием различных препаратов кардиологических, и что же здесь делать. Вот. И у нас доктор Колесникова Анна Викторовна. Да, Колесникова Анна Викторовна, она не просто лор, она и фониатор еще, такой очень грамотный человек. Значит, к ней достаточно сложно попасть на консультацию, пользоваться популярностью. Она расскажет, а что же такое вот от носа до бронхов, как говорится, это все у нас едино, но и есть проявления, которые, вернее, есть симптомы, которые принимают за бронхит и проблемы с легкими, на самом деле все вверху. Вот, поэтому вот есть у нас такие интересные впереди занятия, и, конечно же, ждем сюда на очные встречи, потому что проще задать вопрос, чем написать и выслушать ответ. А то или не то хотели, как говорится, выразить или спросить. Вот. Ну и спасибо тем пациентам, которые пришли. Спасибо большое. Всего доброго. До свидания. Вам здоровья, успехов в работе. И вам не болеть. Не кашлять. Спасибо. До свидания.